Перезвон сейчас, слышите? Это у нас коровы пасутся. Как в церкви перезвон. Рая, говорю, напоминает церковь перезвон. Да. На параплане поедем. Сейчас. Мальчика-то нету. А куда ж он делся? Здесь где-то. Машина тут. А мальчика нету. Значит, придет. Так. Что ты там видишь? Сердечко. Где ты видишь сердце? А, точно. А вон гора. Эх, когда за этой горой мы ходим вот в ту сторону, мы за грибами. Сумею все сделать, как скажешь. Раечка, что ты хочешь? Чтоб я тебя видел? Да, без проблем. А звон-то какой перезвон. А вот там София у нас гора. Вот такие коровки пасутся у нас на лугу. Вот она лежачая. Вот там река белая. Водопад белый. Софийские водопады в том ущелье. Вот там вдалеке. Рая гуляет. Пытается что-то сфотографировать. Какая красота. Последние деньги сентября. Вот корова подошла, просит покатать ее, а хозяина нету вот на этом, на дальтоплане. Параплан? Где? Хозяин где? Рая решила поехать. Ну давайте, счастливее. Вы куда поедете? На озера или куда?